Здравствуйте! Меня зовут Анна Шабаловская. Я врач-остеопат, кинезиотерапевт, экзистенциальный консультант, преподаю остеопатические техники. Сегодня я хочу поговорить с вами о таком неприятном симптоме, как кашель. К сожалению, к остеопатам очень редко обращаются для избавления пациентов от кашля. Хотя остеопатия справляется с этим легко, просто и эффективно, потому что устраняет именно причину кашля, снимая напряжение межреберных мышц. Когда это происходит, у пациента появляется возможность задышать полной грудью, и он избавляется от кашля. Приходите на мой семинар, и я научу вас, как просто, легко и эффективно помогать своим родным и близким задышать полной грудью и избавиться от кашля. 25 марта я проведу свой семинар, придя на который вы научитесь этой технике. Регистрируйтесь по ссылке под видео. С вами была Анна Шабаловская. До встречи на семинаре. Пока-пока!